то там добавить. Ха-ха. Откуда они рекламу берут? Смотрите, интернета просто тупо нету. Откуда они рекламу берут? Ладно. Короче, что мы получили? А если вы проиграете в конкурсе, то не волнуйтесь, я еще устрою конкурс на 2-е место и на 3-е по моим самым любимым подписчикам, по моим самым любимым фанатам. Что? По моим самым любимым фанатам. Вот. И вы можете либо на 3-м, либо на 2-м оказаться. Ну или на 1-м. 1-го я буду 2 раза пиарить, ну и на него подписчик. Ну и, конечно, на одного только подписчика не подписан. И плюс по стрим это он из-за пиара. Ну, я сам даже не просил пиариться, он просто на меня подписал. Ну да, если ты сейчас смотришь это видео, то спасибо тебе за то, что ты меня пиарил. Ну, ты его еще не пропиарил. В следующем видео обещал прорекламируешь, но маленькая очень нескорость. Так. Это видео будет длиться 4 минуты, просто у меня на телефоне памяти уже мало. И в следующем видео, если вы хотите на любое место попасть, в следующем видео, чтобы я вас пропиарил, то тогда пишите хэштег «Привет, YouTube» и я пропиарю. Уж опять длится. Ну ладно, 6 минут пусть длится видео. Блин, потом еще полчаса надо монтировать. Ну, ради YouTube я... Спасибо вам огромное за такую активность. Каждый заходит на мой буквально стрим. Нет, берем ускорение. Ура, ура. Блин. Так. Ну реально, пишите в комментариях, если вы не хотите, чтобы я сервер снимал. Но мне тоже не нравится видео по сервер мое. Но вы не пишите, чтобы я не снимал его. Поэтому это, наверное, очень для вас хороший контент. Ну,
нравится сервисерф немножко. Но вам решать, вам решать. Пишите, нравится ли вам сервисерф и снимать ли мне его дальше. Последний прыжок. Блин. Эх, кто подписан на меня и на моего друга Женю, Дуримена, то наверняка вы спросите, почему я так обзывал канал. Ребят, вы не поняли? Это все была постанова. Это постанова. Это постанова. Я, если честно, так бы 100% не оскорбил его. Это просто была постанова для стрима. Ну, он от меня отписался вдобавок. Да, один из моих подписчиков. Ну, если не считать уже Леха Берт, или как там твое имя. Спасибо за комментарий. Класс, снимай еще. Ладно. Ну что ж, скоро стрим начнется. Заходите на него. Ставьте лайки на канале GG338. И всем пока.